Всем привет! Я сейчас еду в Тагиларант, чтобы продлить визу. Это будет первое продление. Вот мы и на месте, заполняем специальную форму. Кстати, снимать в помещении миграционного офиса нельзя. Была достаточно сложная процедура оформления. Пришлось заполнить иммиграционную карточку, указать не только адрес, но и само расположение, нарисовать карту, схему, где находится жилье. Вот было еще несколько вопросов, на которые я сам бы не смог ответить. И вот мы с Анной вдвоем справились. Она мне помогла заполнить все эти анкеты. Вот, заплатила 3630 песо. И готово все будет через 2 дня после 3 часов. То есть уже прийти надо будет и забрать паспорт. Ну, в принципе, процедура вся простая. Очереди не было. Люди достаточно доброжелательные. Вот и все, едем домой.